Я вас всех приветствую на своем канале. С вами Любовь Игоревна, Одесская область, юг Украины. Огромный привет всем голубятникам, голубеводам и любителям голубей. Что на этот раз я для вас подготовила? Что-то хотела для вас показать, то что вот неделю собиралась вам это показать и думала. Мне подарили голубей. Я не буду говорить, кто, и впадаться в подробности. Голуби сейчас сидят у меня на карантине. Там один из них похрипывал, и поэтому я их подольше подержу, пока все не пройдет. Так я их вот пропоила промектином, испанским промектином. Сразу вам скажу, это не реклама, я не рекламирую, я всего лишь делюсь своим опытом о содержании голубей, как содержу. Я их и рассказываю то, что делаю я для своей птицы. А вы уже как хотите, так и делайте. Еще немножко хочу ответить на некоторые комментарии. Ну, зачем вам эти куры? Заведите там, я промолчу там породу голубей. Ну, скажу, мне эти куры нравятся. Это мои любимые куры. Чем вам... Это супер куры вам, скажу так. Для меня лично, для души это для меня самая лучшая курица, вам скажу так. А вы там как хотите, хотите там бройлера, либо там еще какую-то там курицу держите. То, что вам по душе. Каждый голубятник, у каждого свое. Каждый, у всех по-разному, разный подход, разная... Кому-то нравится почтовый, кому-то игровая нравится, кому-то там мясные голуби. Ну так, я вам скажу, вот это моя любимая курица, и все. Вот. Все, запуталась, что вот, хотела вам еще сказать. С подаренных голубей некоторых я возьму на полеты. И голуби, которые будут участвовать в полете, конечно же, я их из голубятни уберу, высажу. Там специальная у меня клетка есть, я их буду держать на диете, потому что здесь в голубятне я их не смогу кормить соответствующе, так как нужно для летной птицы, так как здесь у меня некоторые особи кормят птенчиков, и я не смогу здесь на диету их сажать, потому что птенцу нужно все, и горох нужен, и кукуруза, все нужно. А для спортсменов, вот как и для балерины там, либо бегунов, у них особая диета идет. И также я их должна выдержать на диете, а потом я их после подъема кировоградские у меня уже почти готовы. Когда они у меня начнут подниматься на недолгое время, вот тогда я к ним буду подсаживать вот этих серпатых, которые просидели на диете. И буду с помощью их поднимать. Вот это все старички, которые здесь у меня находятся, голуби вот сидят, они не полетят, они у меня не для этого. Они у меня для расплода, для того, чтобы давать молодняк, который я буду тренировать для неба. Там у меня группа будет голубей, там 15. Не надо мне 50, вот десяток, там 15. Натренировала их, с плохих убрала, лучших оставила для полетов. Кто-то там пойдет на расплод, если там у него масть красивая или что-то. Я, конечно, по масти не смотрю. Для меня главное, чтобы они мне... Хотя масть тоже красивая, не спорю. Масть мне тоже нравится. Чтобы голубь был красив. Не так... Ладно. Хотела вам показать свой подарок. Они сейчас на карантине сидят. И им еще где-то до конца недели они будут на карантине. И расскажу, что я им недельку давала. Вот. Сидят они у меня вот в таких клетках. Разделила тут. Тут часть сидят, тут у меня вот такие вот. Все, конечно же, пропоенные промектином. Дня 2 я их пропоила от глистов.
И также сама я не пользуюсь. Кто меня смотрит, еще раз хочу сказать, что я не пользуюсь антибиотиками, никакими метронидозолами, тимулин, нифулин и остальными там. Пользуюсь природный антибиотик, который я вот их в карантине использовала. Это у меня красный перец чили, который содержит капсаицин, мощное противомикробное, противовирусное средство. Вот, вода у них простая, когда они будут сидеть в голубятне, конечно, она будет подкислена, у тех то же самое, в клетке также. Я их наметила красными маркерами, чтобы, ну, это так нужно. Некоторые из них у меня я оставлю, чтобы подлить кровь. Это нужно раз там в 2 года делать, подливать кровь, чтобы не было брат с сестрой, там закровки, и они потом как выводятся. Слабенькие. Вот. Покажу вам. Вот этот вот у меня хрипел. Да, он у меня хрипел. Сейчас он уже 5 дней после того, как я им всем, я не даю лично ему красный перец. Беру зерносмесь, ореховое масло и туда добавляю чайную ложку красного этого перца. Да, вот эти сопли на нем были, все он прошло, как видите. Хотите верьте, хотите не верьте. Это не реклама. И кто-то там мне еще писал, что можно записаться на очередь, купить голубей. Скажу вам, съездите на рынок, там на выставку, купите. Какая очередь вообще? Я вот не продаю их. Вот. Тут еще есть пескуны. Все немножко они испачкались, но это ничего страшного. Где-то в конце этой недели я их допущу уже в общую голубятню до серпатых. Там они уже будут привыкать со всеми. И я буду за ними наблюдать с помощью вот этих вот маркеров. Хотя у меня вот таких мастей вот нету. У меня там более другое. И вот этих я вам покажу. Вот это вот рябогорлая, у меня там такое есть. А вот этих вот у меня мало осталось. Тут белоглазые красивые. Все они высидят в нужное время. Тут кормлю я их и кукурузой, и горохом. Ну, так же самое, как и всех остальных. Так как, чтобы потом не переводить там, чтобы все... Корм у них был потом... как один и тот же, чтобы не переводить резко на другое питание, чтобы не было стресса. Вот, ладно. Будем с вами прощаться. Я вас всех благодарю за то, что вы меня смотрите, пишите мне лайки, ставите лайки, пишите комментарии. Постараюсь снимать дальнейшие ролики. Жмите на колокольчик, чтобы не пропустить мои дальнейшие видеоролики. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.